Те схемы, по которым э, происходит взлом э, таких стран, развивающихся стран, э, давно еще описано лет 10-15 назад, загонка страны в э, долг, корпоративное наращивание корпоративного долга, э, после чего э, принуждение государства э, взять на себя корпоративные долги, объявление корпоративных долгов государственным долгом и предъявление э, этой стране. Э, таких несоизмеримых сумм, после чего э, э, к, принуждение государственных чиновников, которые фактически были в связке с э, финансово-промышленными группами, которые брали эти деньги, к объявлению страны банкротом и вычерпывание из страны э, ресурсов. Есть Исландия, пример Исландии о ней никто не говорит. Начали разбираться, действительно интересная ситуация, что э, страна, которая была загнана э, в долги Голландия и Англия предъявила там порядка там трех с половиной миллиардов долларов корпоративных долгов двух банков обанкротившихся двух банков и население народ фактически Ирландии который сказал а мы Исландии мы не будем платить то есть я на себя защищал и эта идея объединила всю нацию, весь народ и фактически смело правительство предыдущее и заставило даже президента объявить референдум. И народ сказал, мы не будем платить по долгам какой-то группы людей, которые нарастили долг и предъявили государству. Были объявлены в розыск банкиры, которые э, фактически и получали эти деньги корпоративные, нарастили корпоративные кредиты. Были задержаны и в дальнейшем э, было принято э, решение о персональной ответственности этих банкиров. Валовый э, долг э, Украины порядка 136 миллионов, миллиардов долларов. Э, общий долг гарантированных государством порядка 68. Фактически в этой ситуации э, мы приняли решение. Или, э, ну, или там балансируешь с принятием решения. Или смотреть э, со стороны и сидеть и смотреть на ситуацию, как она будет дальше разворачиваться, разворачиваться в ближайших 2, 3, 4 года. Да? Или же все-таки э, постараться донести до э, народа, да, до людей э, ситуацию о долгах, э, о точке, к которой мы движемся, и обратить внимание э, людей к этой ситуации. Поэтому родилась идея о э, народном референдуме по э, отказу платить, или же э, о, э, о схеме, по которой можно заставить э, корпоративных э, заемщиков. Или, скажем так, отделить корпоративных заемщиков от государственного долга и привлечь как бы так, привлечь персональную ответственность тех людей, которые нарастили долг страны.